Это Саша, и ему 20 лет. Он любит хип-хоп и учится в педагогическом институте. Но действительно, что он любит, это рисовать в стиле стрит -арт. Просто захотелось, как-то попросил маму, еще в школе учился, молоденький был. Попросил купить мне пару баллончиков, это было так мило. И что-то понравилось, попробовал. Интерес как бы не пропадал все время, поэтому я до сих пор в теле. Стрит-арт – это новое направление в искусстве, которое динамично развивается в современном мире. Любители и профессионалы радуют миллионы жителей своими работами. Бэнкси – один из самых известных художников стрит-арта. Его работы покорили многие страны, но москвичам не удалось увидеть шедевры нового направления. Выставку Бэнкси заменили экспозицией «Моя история Рюриковичи». Свои работы Бэнкси рисует на стенах своего города. Согласно пресс-релизу «Артгид», в манеже должны были воспроизвести улицы Лондона. Многие, вообразив себя уличными художниками, покоряют внешний вид города. Подростки занимаются бомбингом, быстрым нанесением шрифтов одним цветом. Чаще всего они рисуют в труднодоступных местах. На сегодняшний день основным контингентом лиц, занимающихся осквернением зданий, является молодежь возрастом до 18 лет. К сожалению, к таким лицам мы не можем никаким образом применить уголовную ответственность, поэтому в основном с ними проводятся воспитательные беседы, а уже у законных представителей в лице родителей, у этих несовершеннолетних граждан э, взимается штраф, в соответствии со статьей 214 Уголовного кодекса Российской Федерации. За последний год по факту вандализма завели более полутора тысяч уголовных дел, но найдено по ним всего лишь 515 человек. Наш герой тоже был участником подобного акта. На соседней, вот, с той стороны стенки, Рисовали тоже ребята, но немного повыше уровня. Мы решили посмотреть, что они там делают, или подошли к ним, пока посмотрели, приехали менты и начали нас разводить, так скажем. Ну все хорошо обошлось, мы собрали денежку, вопрос был решен. Менты тоже люди, всем кушать хочется. Многие фасады домов украшают граффити профессиональных райтеров. Они рисуют по заказу государственных организаций. Их работа оплачивается и считается законной. Художники могут проявить свои таланты на улицах и сделать город ярче. Есть люди, которым не интересно рисовать официально, те, кто рисует на поездах, на самом деле. Если это сделают официальным делом, они найдут что-нибудь другое, возможно, рисовать на самолетке, я не знаю, что угодно. Адреналина, я независимо от этого адреналина, выходит так. На дизайн заводе флакон любой желающий может нарисовать свою работу. Для этого нужно прислать эскизы организаторам, а они, в свою очередь, выберут лучшие рисунки, которые потом появятся на стенах завода. В стране создаются все условия для начинающих уличных художников.